Мы находимся в сложных экономических обстоятельствах и в сложной экономической ситуации. Но есть основания полагать, что те договоренности, которые достигнуты премьер-министром Марсением Яценюком во время встречи и с президентом Соединенных Штатов, и во время экстренного саммита глав государств Европейского Союза, хочу сказать, что это беспрецедентный случай, когда на встречу глав государств Европейского Союза был приглашен руководитель такого высокого ранга э, страны, которая не является даже э, ассоциированным членом. Э, это говорит о том, что Европейский Союз, э, Соединенные Штаты Америки, да собственно, вы знаете, весь э, цивилизованный мир сегодня готов не только декларировать э, поддержку Украине, но и... Э, Фактически ее предоставлять. В Украине начала работать международная, миссия Международного валютного фонда. Мы сегодня уже имеем договоренности с Европейским банком реконструкции и развития, Европейским инвестиционным банком о, о суммах инвестиций порядка 8 миллиардов. Безусловно, сельское хозяйство, как основа продовольственной безопасности, очень интересно для развития инвестиционных проектов вместе с нашими европейскими партнерами. Примечательно также и то, что в договоренности с Европейским Союзом содержит очень существенный момент. Европа открывает для украинских товаров, в первую очередь для сельскохозяйственных товаров, свои рынки без каких-либо взаимных обязательств с нашей стороны. Я думаю, что эти соответствующие решения будут приняты уже в самое ближайшее время. Вы знаете о том, что будет соглашение об ассоциации решили разделить на две части для того, чтобы снять возможные спекуляции и минимизировать риски для украинской экономики, в том числе и для сельского хозяйства. Поэтому будет подписана политическая ассоциация, а все обязательства, которые брала на себя Европе, Европа, будут в одностороннем порядке ею подтверждены, и украинские товары получат беспрепятственный доступ на европейские рынки. И если говорить об экономическом эффекте, то экономическая выгода для Украины составит уже в 2014 году порядка 450-500 миллионов евро политической э, составляющей ассоциации будет открыт э, рынок, в рынок Да, безусловно. Я думаю, что мы э, буквально в шаге от того, чтобы э, начали реализовываться все те договоренности и политические, и экономические, которые были достигнуты за э, прошедшую неделю. Давайте примем во внимание, что украинское правительство, если я не ошибаюсь, работает с 27 февраля, с 23, 23 да, да, 23 февраля, то есть мы имеем неполные три недели за это время, активность тех процессов и серьезность тех вызовов, которые имели место по отношению к Украине, вы знаете, свидетельствует о том, что мы идем шаг за шагом планомерно к четкой определенной цели. Экономическая, политическая, социальная дестабилизация. Будет нелегко. Это тоже нужно признать, потому что украинская экономика была оставлена предшественниками Януковичем и его режимом в фактически в катастрофическом состоянии. Вы знаете, что из украинской экономики было выведено по самым оптимистическим прогнозам международных экспертов порядка 80 миллиардов долларов. Это два раза превышает украинский, размер украинского бюджета. Поэтому э, все договоренности достигнуты, нарабатываются документы, я думаю, что счет идет э, на дни. На дни. И мы приступим к их реализации. И небольшой вопрос по поводу работы сегодняшнего парламента. что стоит, что, еще есть на порядку денному и а, чему сейчас ну, не очень консолидовано против Є певні проблеми з дисципліною народних депутатів. От навіть те, що я зараз з вами тут спілкуюся, замість того, щоб сидіти зараз в Верховній Раді і працювати, це вже є певна проблема. Тому якщо ви мене відпустите, я одразу піду і працюватиму. Насправді зараз всі звернули увагу на те, що народні депутати до певної міри, я не знаю, або перестали відчувати відповідальність за ті рішення і необхідність знаходитися на своєму робочому місці. Переконаний протягом там п'ят. 15-20 хвилин керівники фракцій депутатських груп, їхні секретаріати наведуть порядок і ми побачимо в Верховній Раді результативні голосування. Сьогодні парламент повинен ухвалити низку дуже важливих рішень. Зокрема, які це рішення. Давайте дочекаємося. Сьогодні я сподіваюся, будуть ухвалені рішення, в тому числі і щодо ситуації, яка пов'язана із черговими спробами дестабілізації ситуації. чтобы щоб цього не повторювалося? Як уникнути таких от інцидентів? Ну, насамперед, треба розуміти, що ситуація в Донецьку э, має досить відносне Відношення до самого Донецьку там працюють гастролери, там працюють провокатори, там працюють люди, які спрямовані діяльність, яких спрямована не на де не на вираження своїх політичних переконань, а на політичну дестабілізацію в країні, на загострення на ескалацію на крові, тому подібне. Тому безумовно потрібно реагувати і повинна реагувати і служба безпеки. І правоохоронні органи, і як повідомив Арсен Аваков, вночі вже було затримано щонайменше четверо організаторів того побоюща, яке було влаштоване провокаторами в Донецьку. Переконаний, правоохоронні органи будуть діяти більш ніж рішуче. І вже сьогодні ми побачимо і відповідні затримання, і почуємо відповідні прізвища.